Добрый день! У нас сегодня на Редуте Богдан в Луганской области провели Wi-Fi, роутер поставили. И у нас сейчас есть возможность отсюда провести прямую трансляцию. Это самый первый Редут, который был установлен. Если вы помните, когда остановили поезд, когда в районе Золотого и Хирске появился Редут Богдан. Он был назван в честь добровольца Богдана Пташника, который ранен под Карловкой в 2014 году а, и уже вернулся со своими боевыми товарищами. С Волыни поставили первый редут. Значит, вот, давайте посмотрим. Это у нас уже, видите, никто не замерз, никаких верных отключений нет. Не знаю, что там рассказывает Аваков про то, что при минус 20 негодяи решились на эксперименты со страной. Как видите, бог на стороне правды. А, тут уже сходят, а, сходит снег. А, грязю, грязюка, правда. Вот этот самый поезд, кстати, стоит. Это к тому говорю, что все истории о том, что ребята кого-то пропускают, это бред. Вот одна колейка. Поезд так тут навечно и приварен, для того, чтобы никуда он не попал. Вот поезд, там 50... Сколько там вагонов? 57 вагонов. Часто меня спрашивают, какие организации помогают блокаде, подключились. Ну вот давайте посмотрим, что тут есть у нас. Карпатская СИЧ – это организация с Закарпатья, националистичный рух. Вот у нас были добровольцы с Грузии, ну, понятно, патриоты Украины. Батрон Донбасс, Волынь, Атошники. У нас еще есть на других редутах добровольчий рух АУН, и у нас есть еще УНСО. Есть самооборона Харькова, ряд других самооборон. Ну, и из остальных патриотических организаций есть разные представители, но они представляют сами себя. Официально поначалу очень мало кто поддержал, сейчас не знаю, не обращал внимания. Я надеюсь, что поддержат все остальные, потому что давайте делами доказывать украинскому народу, что вы о нем заботитесь, Потому что факельные шествия это очень важно, я согласен. Но реальное дело важнее еще. Более. Потому что те люди с портретами которых вы идете, они были людьми прямого действия. И Степан Бандера, и другие герои Украины. Вот сам поезд, как вы видите. Значит, вот тут у нас, видите, уже сделали полисадничек. Наверху идет вот такой мост. Это мост, который соединяет Гирске и Золоте. Тут где-то 4,5 километра от линии фронта. Видите, прапор припаркован на самом поезде. Если вы помните, это как раз тот поезд, который мы хотели а, в шутку приварить к рельсам, но как выяснилось можно и так его припарковать давайте пойду к ребятам а, поговорим с ними Значит, я обратил внимание а, хлопцы, я обратил внимание на то, что уже никто не говорит о том, что тут бомжи, канадийцы, алкоголики однако 112 канал и украинская правда продолжает называть здесь лицами в камуфляже, лицами называющимися участниками АТО Хлопцы, будь ласка, я приму трансляцию. Можно от вас несколько слов? Вот у нас, обратите внимание, очень часто рассказывают о том, что люди там, старшего возраста, о них нужно заботиться, это все понятно. Для этого нужно торговать с врагом и платить две пенсии в Крыму и здесь. Вот, как вы видите, у нас тоже не все здесь 20-летние парни. И а, вот позывной Михалыч, даю вам слово, друже, будь ласка, скажите, кто вы, откуда, расскажите украинцам, что вы тут делаете, сколько получаете от Коломойского, от Курченко, от Путина, от олигархов, от Канады, потому что я уже устал перечислять тот бред, который по телевизору показывают, будь ласка. Получаю свою пенсию, а от тех, что вы начисли, зачисли, получаю пивруки. А откуда вы? Хаванка, Черкасская область. А, Михайлович, вы ж, ну я-то знаю вас, вы вместе воевали, расскажите о себе. Вы же батальон Донбасс. А, а, просто многие люди говорят, что мы можем сделать, мы сидим считаем пенсию, но вот вы воевали. Для чего? Почему? Почему вы сейчас? Почему на печи не сидите? Почему? Потому что э, каждый пройденный отсюда вагон угля, это смерть нашего солдата там на передовье. Э, сами олигархи оплачивают смерти наших э, побратимов. Тому я тут заблокувати ці вагони, може зменшитися обстріли, тому що вони воюють за наші гроші і опла оплачують наші смерті самі олігархи. Я понял. Я смотрю, тут отдельные а, фрики пишут вопросы, а сколько вы пленных вытащили. Я хочу напомнить этим людям о том, что ветераны вам лично ничего не должны. А сколько вы лично вытащили пленных? Никто не обещал, что это будет за месяц, потому что враг держит наших хлопцев как заложников для того, чтобы торговать с нашим суверенитетом, чтобы заставить их амнистировать, заставить провести выборы. Поэтому задай себе вопрос: а сколько ты вытащил пленных, сидя там на, на заднице. А, Михалыч, а что тут, обстелы? были, говорят? Да, позавчера стреляли э, в, 300, метрах отсюда лягали э, снаряды с тяжелой артиллерии. Палатка ходором обходила. Тепловоз даже выдала взрывной волну. А, а, чем это хотели? Ну, это 153 мм размер. Я понял. А, чего ожидаете? Тут э, тетушки, еще что-то? Да тетушки э, против нас не полезут, то перед дети менты. Так что так. они Майданом уже научены, они уже трохи э, остепенилися. Тут же ж нас милиция охраняет э, батальон Херсон. То они до нас подходят, спілкуються нормально. Я их предупредил, что если что, то я у вас и автомата забыл. Я понял. Надо, о, надо отметить о... хорошее отношение к нам со стороны военных. Ну и даже милиция приезжала, спрашивали, откуда были выстрелы. То есть э... Такое доброжелательное в настоящее время доброжелательное отношение к нам, участникам лока. А я хочу обратить внимание, как резко отличается поведение луганской полиции от поведения Донецка. Как мы приехали, здесь стояла как раз машина луганской полиции, и они просто наблюдали, чтобы не было никаких провокаций. Когда приходили тетушки, они становились между ними и нами, кстати, спиной к ветеранам. Поэтому и отличие очень резкое. Друже Михайлович, скажите, вот тут рассказывают о том, что вы тут стоите, чтобы уголь, который закупают на оккупированных территориях, Пошел к нам из России, но дороже. Что вы скажете по поводу этих фантазий? Слышали про это? Это не фантазии. Ему война нужна для того, чтобы свои карманы набивать. А откуда то и нас не, не интересует. Лишь бы э, наши за этот уголь не перечисляли гроши оккупантам. Да. Скажите, а, вот тут вопрос, какие конечные цели? А, какие, вот вы что хотите, чтобы было после блокады? Чего вы лично добиваетесь? Освобождает наших пленных. И нехай прекращает всех, кто торгует Дякую, дружи. В двух словах, Михалыч у нас... А, а, это боец батальон Донбасс 2014 -го года. Михалыч, че, на чем работали, чем, а, сейчас, это, чем уничтожали оккупантов, на чем, на чем вы работали Я в Донбассе? Разом, їх разом їздив, сушку тягав, моє комплектів підвозив, ранній привозив, і сам рані. А, Дякую друже. У у, Михайловича день, день народження, завтра. Да, завтра... завтра -3 поэтому... Uh, уважаемые украинцы, у Михалыча завтра день народжения, 63 года. Uh, если он здесь будет встречать свой день рождения, пожалуйста, uh, кто разделяет цели и задачи ветеранов, пожалуйста, имейте возможность поздравить Михалыча. И, друзья, если есть какие-то пенсионеры, люди более старшего возраста, приезжайте сюда, тут действительно вы можете помочь стране. Uh, никто, ну тут разные, вот, абсолютно разные люди, поэтому, пожалуйста, присоединяйтесь к поздравлениям. Сколько лет? <coughs> да? Сколько yeah. лет? 63. 63 года, Михалыч, Так, вот тут у нас инспекция начальника штаба блокады подполковник Акимович, позывной Аким, а, дружи Аким, вы, а, я знаю, умудрились съездить на два дня в кабинет Подольский родной. Что там люди говорят? Ну, у нас однозначно поддерживают, даже, даже, ни одного я бы не побачив, не бы каким-то образом что-то плохое слово про нас, все понимают, все поддерживают и кто как может, собирает за нас и волонтерскую допомогу, собирает, собирает хлопцы, ехать до за нас, причисляет тут кошти. То есть, ну, я говорю, за, за, два дня ни одного человека, который бы ну, каким-то чином негативно, даже не был. Yes. Ясно. Кстати, я хочу прокомментировать и спрашиваю, что вы думаете по поводу инициатив власти дать возможность волонтерам контролировать процесс. Если это честные волонтеры, пусть приезжают сюда на блокаду, и тут их таких много. Именно за счет волонтеров блокада и держится. А если это запроданцы, негодяи и ублюдки, которые называют оккупированные территории временно неподконтрольными, которые только и нужны, чтобы поливать дерьмом любые инициативы, а волонтерство им было нужно заради высокого общественного положения. Такие люди тут не нужны. Честные волонтеры, те, на ком выстояла армия, те, которые помогали добровольцам, армии, ЗСУ, и которые не используются в политических целях, не пытаются как подлезать зад порошенко Порошенко. Тут приветствуется. Вот что я думаю максимально откровенно. Хлопцы, извините, тут депутатов уже забагато. Кто хочет сказать, я замолкаю. У кого еще сказать? Передать привет, рассказать, почему вы здесь? Корреспонденты идут. Да, будь ласка. Наши вымоги это на первом плане, это действительно звільнення наших. Полонених, але й ми далі будемо добиватися, що у відставку пішов пан Аваку і пан Амбронський, тому що це не виносимо. Коли в АТО, тим більше один був на костелях, до них застосовують силу, б'ють. Забули в 2014 році, якби не атошники. Якби не добровольці, вже б давно не було пів України, було б окуповано. За це вони забули. А зараз вони торгують просто на крові. Це неправильно. Я лишив в Росії, все, я до війни жив у Росії, я волонтер АТО. За три роки я завіз до добровольної допомоги, я і моя команда, на 33 тисячі доларів і дві машини. І зараз нас називають бомжами, нас називають алкоголіками, непонятно якими людьми в формі і кидають на нас пакет. Озділи це взагалі неправильно. Вони нас спонукають до якоїсь. Ну такої вони не розуміють до партизанських дій. Вони що хочуть, щоб ми воювали? Так з нами буде тяжко воювати. Тому що, якщо всі атовці України, всі добровольці і всі волонтери піднімуться, Це де велика війна. І олігархи потікати, хто тікати з цієї України. І ви, пан президент, дати теж тікати звідси. Тому що ви забули те, що ви обіцяли. Ви обіцяли війну за лічені хвилини. Не за е, роки, яку ви розтягнули. Ви обіцяли свій бізнес, ви олігарх, ви мали згідно конституції позбавитися свого бізнесу. Де ваша волонтерська допомога? Ви як олігарх? Чому ви свого бізнесу, свого прибутку, 50% не віддасте сім'ям загиблим, інвалідам, які постраждали? Ви чому ви так ось зараз кидаєте? Добивайтеся тоді відставки усіх от своїх корумпованих схем, закривайте кордон, кордон з Кримом. Кордон з Росією, кордон з Ордло. Ви знаєте, що це є терористичні організації. Ви цього не робите. Значить, ви на стороні ворога. Якщо ви здальніш, будете пускати на нас спецпідрозділи Кордів, спецпідрозділи Луганської, Донецької поліції, які привістували референдуми ДНР, ЛНР, а зараз на даний момент працюють, і їх ніхто не звільнив, їх ніхто не посадив, то ви заставляєте нас взяти в руки зброю. И сила будет велика. Вы не просто тогда. Дякую, друзья. Кто еще хочет что-то сказать? Коротенько. Теофиполь, Хмельницкая область. Контрабанда працює наче Мартен. Тому, чтобы не заводились гниди, я не купую рушен. Вот так. <реш> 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 uh, я еще раз хочу пояснить uh, общее мнение по поводу волонтеров. Великая шана, подяку, uh, волонтерам, которые действительно, не жалея своих сил, и э, помогали армии, помогали добровольцам, сбройным силам, помогали батальонам полиции. Великая подяка тем, кто жертвовал эти деньги, кто собирал продукты и из Украины и из-за рубежа. Однако, если э, власть собирается пустить этот вопрос под контроль придворным волонтерам, лицам, которые и пошли в волонтерство для того, чтобы просто стать известными и потом подыгрывать власти и скрывать коррупционные схемы, идти в госчиновники, абсолютно ничего не делать для народа Украины, а потом рассказывать о том что торговля с оккупантами это замечательно и что у нас нету каких-либо оккупированных территорий а есть эффективный контроль российской федерации то это не волонтеры это Просто-напросто упыри – это люди, которые оборотни. И вот такие оборотни здесь не нужны. А честные солдаты, офицеры, сбройных сил, добровольцы, ветераны, батальонные полиции – они все поддерживают. Настоящие волонтеры – все понимают, что победить страна может только, если все будут едины, если никто не будет торговать с ворогом. Тут у нас пришли, я так понимаю, журналисты. Возьмем у них интервью. Скажите, пожалуйста, а вы откуда? Север, а а Северодонецк написано там билборды о том, что Северодонецк не поддерживает блокаду. А вы сами лично как к блокаде относитесь? Я к блокаде отношусь прекрасно, Я думаю, что нужно все вообще закрыть. Да, большое спасибо вам за то, что особенно представителям СМИ, которые показывают постоянно то, что здесь происходит, и за счет этого хотя бы чуть-чуть ручеек правды здесь есть. Я почти заканчиваю. Трансляцию покажу просто, как живут а, на деньги олигархов бомжи, канадийцы, агенты Хукурченко, а, агенты Ахметова, агенты там еще непонятно кого. А, вот давайте посмотрим, кто же финансирует блокаду. Внимание, заходим. Вот обратите внимание, это апартаменты, в которых живут люди, а, которые за которыми стоят страшные кланы передел собственности, передел схем, Курченки, Ахметовы, шизофреники-депутаты, шизофреники-эксперты, что вы еще там придумаете про этих людей? Давайте посмотрим. Вот миллионы и миллиарды брошены на финансирование блокады. Смотрите, пожалуйста, это отель номера РИЦ, или, судя по всему, что-то такое приближенное до этого. Это вода, очевидно, вода самых дорогих источников. Большое спасибо еще раз волонтерам за то, что привозите чай, кофе, сигареты, вот макароны. Судя по всему, макароны с тушенкой, самое тут хорошее блюдо, или гречка с макароной. Поехали дальше. А, вот подяка. Дорогие наши хлопцы Орлята, мы следкуем за вами еще дня. Молим Бога, чтобы вас не сдавали, чтобы скорее скончилась война. А, практически все люди, которые здесь, они хотят, чтобы отпустили наших парней из плена, чтобы быстрее закончилась война. Они не хотят устраивать какие-то какие-то пакости для обычных людей, стоили с этой стороны. Но пока не закончится торговля на крови, война не прекратится. Что-то у меня тут с фокусом. Но как вы видите, как вы видите, действительно богатые очень апартаменты. Дружи Аким, скажите, пожалуйста, источники финансирования этих, ну, я не побоюсь сказать, шикарных апартаментов, которые, наверное, с Ну, затмівають дворець Януковича. які олігархи це фінансують? 100% це все, все профінансовано українським народом волонтерами. Це і фінансова допомога, це і безпосередня допомога речам, які тут бачите, буржуйками, палатками, наметами, піддонами. Тобто це все, все придбано за, за кошти, за рахунок наших волонтерів і людей, які не байдуть до цієї бокати. Тут жодної копійки і олігархів ми не отримали. Я хотел бы, чтобы вы еще раз сказали, акцентировали внимание на тех волонтерах, честных, настоящих, на которых держится армия, которые помогали Донбассу в 2014-2015 году, которые сейчас приезжают, приносят. Скажите пару слов еще. Знаете, я всегда говорил, что волонтеры это святые святы люди, потому что э, в 2014 году, в 2015 году, в наибольшие периоды, когда была война, как бы не волонтеры, я не знаю, як как бы, как бы Збройные силы, как бы Национальная гвардия, Доворочие батальоны, как бы они Змогли відстояти країну, тому низький йому клін і велика подяка, і шана. І сьогодні ті люди, які дійсно допомагали, і розуміється, вони допомагають нам. Дійсно, є всі волонтери, такі так звані дуті-волонтери, але це їх невелика кількість. На жаль, це гіно впливає на, на поверхню. Зараз воно знаходиться ближче до влади, ніж до людей, ніж до нас. Дякую. А давайте виходимо. Можна попросити вас, щоб я. Да, прошел, как вы видите, блокада финансируется действительно супер-олигархами, которые все на поверку оказываются волонтерами. Я заканчиваю трансляцию с Редута Богдан, а, скажи, да, будь ласка, еще тут. Великий дякую мы хотим сказать всем небайдужим людям и волонтерам. Вони везуть нам все. Це нагадує 2014 рік, коли волонтери кинули всі сили, а держава заробляла гроші. Отак От і зараз держава заробляє гроші, а люди України віддають останні, останні копійки. У нас є все. У нас є, що їсти теплі речі. Це все везуть люди нам з усієї України. І людей дуже багато. І з ким ми спілкуємося, за нами вся Україна. Всі люди сказали нам тримайтеся до кінця. Дякуємо вам, низький вам уклін. Будь ласка. воевал в 24-й бригаде, я обращаюсь ко всем атошникам ЗСУ. Ребята, прекратите выбивать льготы, выбивать земельные участки, приезжайте сюда, потому что сейчас решается все здесь. Если мы их не сломаем торговлю на, на жизнях наших товарищей, не будет, эти земли у нас рано или поздно потом отберут, они нам счастье не принесут. Эти Дякую. А, я хочу в завершение трансляции сказать, Всем тем людям небайдужим, которые а, в 2014, 15-16 году а, помогли государству, которое не имело армию, которое не имело фактически правоохранительных органов, которое не имело возможности защитить страну. Эти люди пошли добровольцами. Они честно работали и много большое количество своих средств, продуктов, денег вкладывали в волонтерское движение, низкий поклон волонтерам, добровольцам, воинам ЗСУ. А, Настоящим боевым полицейским, национальным гвардейцам, пограничникам, всем тем, кто силой оружия, силой доброго слова или своими помощью помог нашей стране удержаться, кто помогает сейчас на блокаде. Низкий поклон настоящим волонтерам, добровольцам, защитникам Украины. Слава Украине!